Приветствую всех, дорогие друзья! На связи, как всегда, Недомайнер и моя скромная таверна. В последние дни случилось довольно много интересных событий. Компания Nvidia не выдержала нагрузку и остановила продажи видеокарт RTX 3080 и RTX 3090. Intel наконец-то определилась с ценником Core i3-10100F, а Razer представила миру ряд интересных новинок, вроде корпусов для ПК и мышки в стиле Cyberpunk 2077. Обо всех актуальных новостях я расскажу вам прямо сейчас, а перед этим не забудьте подписаться на мой канал и нажать на колокольчик. И давайте начнем с проблем, связанных с доступностью видеокарт GeForce RTX 3080 и 3090, которые еще долгое время будут преследовать Nvidia. На днях зеленый чипмейкер решил остановить продажи адаптеров Founders Edition через собственный онлайн-магазин. Площадка Nvidia не справляется с наплывом желающих купить один из 3D-ускорителей Ampere, поставки которых все еще оставляют желать лучшего. В обозримом будущем адаптеры RTX 3080 и 3090 в исполнении Founders Edition можно будет приобрести только в избранных розничных магазинах. Например, геймеры из США смогут это сделать в сети Best Buy. А если говорить о Европе, то Nvidia пока не определилась с перечнем ритейлеров, которые займутся продажей упомянутых видеокарт. Представители компании отмечают, что в ближайшие недели доступность RTX 3000 в исполнении Founders Edition, а также версий от партнеров Nvidia должна значительно улучшиться. С другой стороны, полностью решить проблему нехватки видеокарт пока не удастся. Напомню, что ранее глава Nvidia Дженсен Хуанг заявлял, что дефицит видеокарт GeForce RTX 3080 и 3090 сохранится до 2021 года. А тем временем компания Intel продолжает делать конкуренцию красным. Они наконец-то наладили поставку четырехъядерного процессора Core i3-10100F, о котором я рассказывал в прошлых выпусках. Этот ЦПУ является прямым конкурентом Ryzen 3 3100 и должен найти применение в игровых компьютерах начального уровня. Главным отличием новинки от выпущенного ранее Core i3-10100 является деактивированное видеоядро, что напрямую отразилось в его рекомендуемой стоимости. Партнерам Intel он будет доступен по цене от $79, что на $20 дешевле рекомендуемой цены на Ryzen 3 3100. Думаю, многих порадует такой ценник за четырехъядерный процессор с поддержкой гипертрейдинг. А вот красные вспомнили про свою гениальную идею сделать игровую станцию. Еще в 2015 году компания AMD представила широкой публике прототип Project Quantum. Это был сравнительно небольшой игровой ПК с необычным дизайном. По задумке чипмейкера в финальном устройстве должен был использоваться видеоадаптер на базе двух GPU Fiji XT и процессор Intel Core i7-4790K, для охлаждения которых предусматривалась водянка со 180 мм радиатором в верхней части компьютера. На то время процессоры Ryzen, ставшие впоследствии настоящим хитом, только готовились к релизу, а имеющиеся в арсенале AMD чипы FX серии не отличались умеренными аппетитами. Тоже можно сказать и о видеокарте с двумя GPU Fiji XT. Выпущенный в начале 2016 года адаптер Radeon Pro Duo в номинальном режиме потреблял 375 Вт. Сегодня же компания предлагает достаточно энергоэффективные Ryzen 3000 и видеокарты RX 5000, на смену которым уже скоро придут решения Zen 3 и RDNA 2. Судя по всему, это подтолкнуло AMD вернуться к работе над Project Quantum, на что намекает ее недавний патент. В документах описана конструкция системы и дизайн, который явно был унаследован от Project Quantum. На задней панели компьютера присутствует множество разнообразных интерфейсов, в том числе необычный 10-контактный разъем питания. Разумеется, при столь небольших размерах места для БП внутри системы не нашлось. Но нам остается надеяться, что AMD в ближайшее время официально подтвердит возвращение к работе над Project Quantum. Но буквально вчера компания Beats Power и AlphaCool представили новые решения для видеокарт GeForce RTX 3080 и 3090. Тайваньцы подготовили теплосъемники для моделей Founders Edition, в то время как немецкий вендор выпустил универсальный ватерблок для версий от партнеров Nvidia, использующих референсную плату. Водоблок AlphaCool должен найти применение в серверах и рабочих станциях. Он сочетает медное никелированное основание и крышку из ацетали, а его комплект поставки включает усиленную пластину черного цвета. Рекомендованная цена такой новинки составляет всего 140 евро. Контактная же пластина ватерблока в Beats Power тоже выполнена из никелированной меди, однако материалом верхней части служит прозрачный акрил. Не обошлось и без адресуемой RGB подсветки, управлять которой можно будет силами материнской платы или контроллера. Модель VG3080FE, совместимая с RTX 3080 Founders Edition, оценена в $158, а за VG3090FE для RTX 3090 Founders Edition придется выложить не менее $202. Ну а известный производитель игровых девайсов компания Razer решила ворваться в мир комплектующих.
Razer сообщила, что вместе с производителем материнских плат ASRock собирается выпустить серию плат Razer Edition с разъемом AM4 для процессоров AMD Ryzen. По словам компании, таким образом она пытается расширить экосистему продуктов с поддержкой ее фирменной RGB-подсветки Chroma, которую сейчас готовы предложить различные продукты от более чем 50 производителей. Как указывает ресурс PC Gamer, в основе материнских плат Razer Edition лягут платы серии ASRock Taichi. Компания собирается выпустить сразу несколько моделей, основанных на чипсетах AMD X570 и B550. О планах по выпуску аналогичных решений для процессоров Intel производитель пока ничего не сообщил. Но зато в рамках RazerCon компания продемонстрировала большое количество интересных устройств для игровых ПК. Например, свою новую мышку Razer Viper Ultimate Cyberpunk 2077 Edition. Такое устройство может похвастаться разрешением 20 тысяч dpi. Значение IPS составляет 650, а максимальное ускорение составляет 50G. Также они представили свои корпуса Tomahawk ATX и Tomahawk Mini ITX, предназначенные для создания игровых настольных систем со строгим обликом. ATX корпус будет стоить от $200, а мини-модель стартует от 180 убитых енотов. Плюс ко всему компания Razer анонсировала свое первое игровое кресло. Модель под названием Iskur призвана обеспечить высокий уровень комфорта во время продолжительных баталий. Одной из особенностей Iskur является регулируемая поясничная поддержка. Любой пользователь сможет настроить изгиб подушки, обеспечив для себя оптимальную осанку. Отмечается, что Iskur отлично подходит для пользователей с ростом от 170 до 190 см и весом до 136 кг. А приобрести игровое кресло можно по ориентировочной цене $500 США. А тем временем стало известно, что Министерство юстиции и Генеральная прокуратура США в рамках расследования дела о нарушении антимонопольного законодательства готовят иск против Google. Если компанию признают виновной, то ее могут обязать к продаже собственного браузера Chrome и части прибыльного рекламного бизнеса. Будущий судебный процесс начнется в связи с тем, что американские власти обвинили Google и другие компании, такие как Facebook, Amazon и Apple, в антиконкурентном поведении, обработке личных данных пользователей и недостаточном противодействии распространению дезинформации. Помимо прочего, Google обвиняется в том, что использует истории просмотров Chrome в рекламных целях и для продвижения своих продуктов. Также не исключено, что прокуроры вместо продажи Chrome попросят суд ограничить объем данных, которые Google получает через браузер и использует для поддержки своих продуктов. А вот в мобильных чипах назревает целая баталия. Война Exynos и Snapdragon вышла на новый уровень с анонсом чипа Exynos 1080. Прошлая модель Exynos 990 сильно уступала Snapdragon 865. И теперь Samsung изо всех сил пытается нагнать упущенное, ведь множество пользователей флагманов Galaxy по-прежнему ограничены чипами Exynos. Snapdragon 865 Plus показывает в AnTuTu результат в 648 871 балл. Однако Exynos 1080 получил еще более высокую оценку в 693 600 баллов. То есть разница 44 729 баллов. И можно с уверенностью сказать, что она не находится в пределах погрешности. На приведенном снимке экрана также видно, что Exynos 1080 использует 4 ядра Cortex A78 и 4 ядра Cortex A55, а максимальная тактовая частота составляет 3 ГГц. Exynos 1080, как сообщается, будет эксклюзивом Samsung для китайского рынка, а следующим глобальным флагманским процессором станет Exynos 2100, который и будет противостоять Snapdragon 875, а также сможет обеспечить производительность графического процессора на уровне с Adreno 660. И на этой прекрасной ноте новостной выпуск подходит к концу. Если вам понравился ролик, то не забудьте поставить ему лайк. А я хочу сказать огромное спасибо всем, кто ставит лайки и подписывается на мой канал. До скорых встреч, друзья!